Один из моих любимых поэтов, Борис Пастернак, называется э, стих объяснения. Я думаю, женщины э, слышат много объяснений от мужчин в своей жизни. Это, это лучше. Я не читаю весь, я читаю половинку, ну, которая, которая действительно очень нравится. Не плачь, не мочь опухших губ, не собирай их в складки. Разберетишь присохший струб весенней лихорадки. Сними ладонь с моей груди, мы провода под током. Того, друг другу вновь того глядим, нас бросит ненароком. Пройдут года, вступишь в брак, забудешь неустройство. Быть женщиной — великий шаг, сводить с ума — геройство. А я пред чудом женских рук, спины и плеч и шеи, И так с привязанностью слуг весь век благоговею как устовывает ночь, Меня кольцом тоскливы, Сильней на свете тяга прочь И манит страсть.